И говорю, ну, посмотрели за тренировкой, ребята так действительно воодушевленно тренируются, с азартом, и что приятно, тренировочный процесс проходит. Это настрой перед Таври, потому что ну, вы сейчас идете в лидерах 2 по 6. Мы да, настраиваемся на хорошую игру с хорошим соперником. Команда лежит на спину. Конечно, задача одна – выйти и выиграть, оторваться для вас соперника. Ты знаешь, вот мы так следим за информацией у тебя. Твоя игра многим начинает нравиться, да, но единственное, она нестабильна. Наверняка и тренеры говорят, видно, что набираешь. А вот эти вот моменты, когда, знаешь, когда Игорь Кухов вот начинает баловаться на поле. Что говорит тренер и сам ли ты, вот как ты реагируешь на, такой, ну, на такие моменты? Возможно, я чувствую это с тем, что я полгода нестабильно играл, там кто на замену то в составе, а сейчас есть стабильная игра, практика, и начинают там возобновляться какие-то игровые кондиции, связи с игроками. И... Надеюсь, с каждой игрой буду прибавлять и более быть стабильным и радовать болельщиков. Чего ждут от тебя тренеры? Наверняка ты говорил с Михайленко, от Какой футбол они тебя ждут? Придонировать центр поля, помогать Сергею Кравченко ближе к обороне и врываться в штрафную. Главное, мои козыря, скажем После последнего матча и в прессе, и в, ну соответственно, в, в кругах болельщиков пошла информация о том, что Крава в этой команде действительно профессор. Как играется рядом с профессором? Ну, приходится профессор которую рояль носить. Не, ну очень, получаешь огромное удовольствие с таким человеком, у него сумасшедший класс и набираешься от него опыта. Мы уже говорили, игра действительно для, для тех, кто возглавит турнирную таблицу в случае победы одной или, или другой команды. Ждет ли СК Днепр один болельщиков на трибунах? Насколько, в принципе, вот то, что на, на эту команду начали ходить, насколько для вас это важно, что вы слышите, чтобы трибуны не пустые? Приятно, что болельщики ходят. Я думаю, что мы с игрой завоевываем их внимание, любовь какую-то. И надеюсь, что с каждой следующей игрой их будет все больше и больше. На Симферополе ждем? Конечно. Приглашаем всех на Симферополь. Дмитрий Станиславич, видно по тренировке, что не рядовые тренировки, очень много заруб таких происходит, и глазки горят. Ребята бодро все сейчас. Там хотят ли они сами, да? То есть или как это объяснить, что. Ну, все хорошо, потому что есть результат. Результат сплачивает, результат дает дополнительные силы, положительные эмоции, поэтому действительно эмоциональный фон очень хороший и все ну, очень заряжены на победу, все говорят действительно желанием победить завтра. У нас есть традиция, в каждое интервью мы обговариваем какие-то моменты о конкретном футболисте, сегодня очередь Когута, парень заметно прибавил опять же по реакции болельщиков и журналистов, но есть моменты, когда он начинает на поле баловаться. Как вы считаете, вот этот эпизод, если когда его можно убрать, чтобы он играл стабильно? Мне кажется, еще долго будет... Uh много времени, он, у него будут перепады в игре. Я, я имею в виду игру 90 минут времени. Конечно, ему нельзя отказать в заряженности на игру, в заряженности на победу, на выигранное единоборство. Это все у него есть. Нужно ему прибавить концентрации, фокусировки именно на каких-то эпизодах, потому что часто теряют простые мячи, что для игрока с его опытом, потому что вот премьер-лиги, я думаю, должен был пойти ему на пользу. Он должен убирать простые ошибки. Вот, и я думаю, это все придется временем, потому что все остальное у него есть, чтобы вырасти в хорошего игрока. И ну, он прогрессирует, это самое важное для нас. Может быть, не такими темпами, как того хотят болельщики, или специалисты, или, те, или мы, но у него заметен прогресс, у него правильное отношение к делу, правильное отношение к, ну, к тренировочному процессу. Поэтому вопрос роста, я думаю, это вопрос времени. Впереди Таврия, насколько вы этого соперника знаете, команда совершенно другая, чем ту, что мы помним. То есть все поменялось, и Спасибо, тут еще дай! есть такой нюанс, две команды по 6 очков. Есть возможность выйти в лидеры? Да, есть возможность, команду знаем ну, нормально, настолько, насколько предоставили информацию те две которые они сыграли. Я думаю, команда уровня второй лиги, наверное, больше чем слабо. Мы не особо уделяем внимание игре, потому что, прежде всего, сконцентрированы на своих действиях, потому что мы понимаем, если мы сыграем так, как мы хотим, если мы сыграем агрессивно и будем играть в тот футбол, который мы показывали в последние игры, то все будет зависеть от нас. И результат тоже. Поэтому, да, конечно, мы хотим выиграть, хотим единолично возглавить турнирную таблицу и завтра все, все сделаем для этого.